Как думаешь, немец откуда ломанется? Я хуй знаю, бум отсюда, наверное, открыл. Немец такой. Он может... Пальцы справа! Тихо, тихо. Баклан, блядь. Проебали где-то, блядь. Сука. Воздух, блядь. Смотри. Блядь. Сейчас Яхин должен полететь. Страшно мне. Иваныч. Ужас. Петр Петрович. Ужас. Ухожу, когда бывает плохо, в край, где одиночество, покой. Там, где птицы выстрел ждут под утро, там, где звери путают тропу. Вереск пьяно затуманит дурью, слышу, как кукушка счет ведет. На болоте клюква с скоморохом отгоняет мою прошлую тоску. А душа моя — трактир без пятниц, мне бы спеть с охотой к декабрю. И березы, как сестры в сарафанах,